VR-180 Viger – это британский гусеничный трактор, выпускавшийся компанией Vickers Armstrongs с 1951 по 1958 год. Его рождение стало результатом попытки послевоенной британской промышленности создать конкурентоспособную машину для гражданских нужд, в первую очередь для строительства и восстановления инфраструктуры страны. Друзья, всем привет! В сегодняшнем видео речь пойдет о британском тракторе Vickers VR-180 Viger. Компания Vickers Armstrongs Limited была создана в результате слияния активов двух ведущих британских инженерных компаний Vickers Limited и Sir W.G. Armstrong Whitworth & Company в 1927 году. К моменту слияния обе компании имели огромный опыт в разработке и производстве военной техники. В частности, Vickers строила военные суда и подводные лодки для Королевского флота Британии, а также танки серии Vickers Medium и Vickers Light, огнестрельное оружие и пулеметы, самолеты, торпеды и так далее. Компания Armstrong, помимо самолетов и судов, занималась производством локомотивов, бронеавтомобилей и являлась одним из крупнейших производителей тяжелых артиллерийских орудий, включая знаменитую 100-тонную пушку Armstrong, самое большое дульнозарядное орудие в истории Англии. Однако после окончания Второй мировой войны многие британские производственные компании столкнулись с резким спадом военных заказов, и Vickers Armstrongs решила адаптировать свои военные технологии для гражданских нужд и сделать на их базе трактор. Проектные работы по созданию прототипа трактора начались в 1946 году. Первый опытный образец был продемонстрирован на заводе Elswick 24 октября 1949 года. А серийное производство модели VR-180, вскоре получившей название Viger, началось в 1951. Трактор разрабатывался как конкурент американским машинам, в частности Caterpillar D8. Целью было создание машины того же класса, что и D8, но с превосходящими характеристиками и возможностью работы на более высоких скоростях. Все компоненты нового трактора, включая и всю линейку навесного оборудования, были британского производства. Сердцем нового трактора стал турбированный шестицилиндровый дизельный двигатель Rolls-Royce C6 SFL объемом 12,2 литра. Этот двигатель развивал мощность до 190 лошадиных сил на маховике и до 150 сил на тяговом крюке. Максимальный крутящий момент составлял 810 ньютон-метров. Особенностью двигателя было использование системы смазки с сухим картером. Сухой картер означает, что масло хранится не в поддоне двигателя, а в отдельном внешнем баке, откуда оно с помощью насоса подается ко всем трущимся узлам двигателя, а затем возвращается обратно в бак. Такая система предотвращает масляное голодание и обеспечивает стабильную смазку при любых положениях двигателя. Трактор оснащался шестиступенчатой коробкой передач Vickers с шестернями постоянного зацепления. Передача крутящего момента от двигателя на КПП осуществлялась через однодисковое сцепление Borg & Beck. По мере развития производства предлагались различные опции, включая трансмиссию с гидротрансформатором и замену двигателя Rolls-Royce на американский шестицилиндровый 210-сильный турбодизель Cummins NT6 BI. Хотя большинство покупателей предпочитали двигатель Rolls-Royce. Наиболее интересной особенностью трактора Viger была его ходовая часть. За основу была взята концепция ходовой части легкого танка Tetrag, разработанного Vickers Armstrongs еще в 1930-е годы. Она состояла из 4 балансирных тележек, по 2 на каждую сторону. На передних тележках располагались каток и натяжное колесо, на задней каток и ведущая звездочка. Малое число крупных катков вместо множества мелких уменьшало сопротивление качению и облегчало обслуживание, а балансирная схема обеспечивала отличное копирование рельефа. Балансирные тележки были установлены на резиновых втулках, в то время как у многих других производителей использовались металлические втулки или подшипники. Благодаря резиновым втулкам при движении трактора по неровностям на его корпус передавалось меньше вибраций и толчков, так как часть энергии ударов гасилась в резине. Это повышало комфорт работы оператора, снижало износ рамы и деталей, а также уменьшало риск разрушения сварных и болтовых соединений. Каждая гусеничная цепь состояла из 51 звена, соединенных между собой пальцами. Между звеном и пальцем также были резиновые втулки.
Это одновременно повышало плавность хода, снижало вибрации и износ гусеничной цепи. Корпус машины состоял из двух частей. В передней части располагался двигатель и сцепление, а в задней размещались трансмиссия и конечные передачи. Длина машины без навесного оборудования составляла 4,5 метра, ширина 2,6 метра, масса 16 тонн. Вайгар был способен развивать скорость до 16 км в час, что вдвое превосходило показатель Caterpillar D8. Это делало его одним из самых быстрых серийных бульдозеров в мире того времени. Одновременно с этим он был и самым прожорливым. Расход топлива составлял до 37 литров в час. VR-180 Вайгар производился с 1951 по 1958 год. Всего было изготовлено около 1500 единиц. Тракторы экспортировались в Австралию, Новую Зеландию, страны Африки и Южной Америки. Вайгар создавался для прокладки дорог, расчистки площадок, выполнения земляных работ, подготовки территорий под застройку и других инфраструктурных проектов. Например, в Новой Зеландии эти машины использовались на строительстве аэропорта Веллингтона, массовой застройке жилых районов по Ририо и в Ситауне, а также для работы на гидротехнических проектах. Тракторы применялись и в горнодобывающей промышленности, в частности для вскрышных работ, перемещения грунта, а также для буксировки скреперов и других тяжелых прицепных орудий. В Австралии вайгары использовали для корчевки леса и подготовки сельскохозяйственных угодий. Часть машин поступила в Королевские инженерные войска Великобритании, где они использовались как инженерные бульдозеры для строительства дорог, мостов, переправ и других военных объектов. Основным конкурентом Вайгар был уже упомянутый Caterpillar D8, которых к 1953 году уже было изготовлено более 27 тысяч штук. Американский трактор хоть и был медленнее, но все же был значительно экономичнее и проще в эксплуатации. Не отставал от него и International Harvester TD9, тираж которых к концу 50-х составил более 50 тысяч единиц. Компанию конкурентов также дополнял легкий гусеничный трактор Ellis Chalmers HD4. И собственно этой конкуренции Вайгар не выдержал. Помимо высокого расхода топлива, трактор имел проблемы с надежностью сцепления, особенно на первых машинах. Это приводило к простою и дорогостоящему ремонту. Также проблемы были и с инновационной для трактора ходовой частью. В условиях тяжелой эксплуатации резиновые втулки на звеньях быстро изнашивались, что приводило к провисанию гусеницы и их сбрасыванию. Высокие затраты на разработку, неудовлетворительные отзывы, снижающиеся продажи и наступление американских тракторов в конечном итоге привели к прекращению производства машины. В 1958 году Vickers выпустила доработанную версию VR-180 Вайгар, известную как VR-110 Viken. Но несмотря на доработки и упрощения, трактор по-прежнему оставался дорогим и сложным. Было произведено чуть более 20 единиц. В апреле 1961 года, так и не добившись коммерческого успеха, Vickers оставила попытки наладить тракторное производство и продолжила работу в оборонной промышленности, авиа- и судостроении. История VR-180 Вайгар рассказывает нам о том, что инженерное совершенство не всегда гарантирует коммерческий успех. В конечном счете важны не только инновации, но и практичность, надежность и соответствие реальным потребностям пользователей. На этом на сегодня все. Спасибо, что посмотрели. Всем счастья, радости, любви. Пока!